Всем здравствуйте! Сегодня рассмотрим графики магнитных бурь. Небольшое такое предупреждение. Посмотрите, что у вас в регионе происходит. Ну а мы начнем обзор с графика магнитных бурь за последние 3 дня. Это город Москва, время тоже московское. 25 и 26 сентября было все тихо, спокойно. Зеленые столбики означает магнитосфера спокойно. А вот 27 сентября, прям с самого начала дня, стоит красный столбище, КР-индекс 6, G2. Это средняя магнитная буря. И далее немного так идет на спад. Уже такой желтоватый столбик стоит, КР-индекс 4, магнитосфера возбужденная. Ну, как говорится, еще не вечер, но надеюсь, что далее магнитных бурь не будет. Давайте посмотрим еще один график магнитных бурь. Это уже город Мурманск, время мировое. Ну и здесь тоже посмотрите, 25 сентября все тихо, спокойно. 26 сентября на протяжении всего дня тоже, можно сказать, все тихо, спокойно. Но вот в конце дня стоит тоже красный столбище, КР-индекс 6, это уже сильная магнитная буря. И далее 27 сентября, прям с самого начала дня, КР-индекс 5, это умеренная буря. И далее идет немного на спад, КР-индекс 4, слабая магнитная буря. Могу вам так сказать, поднакрывает так довольно-таки серьезно. Голова гудит, как трансформаторная будка. Ну, посмотрим, как будут дела обстоять далее. Надеюсь, все-таки магнитных бурь далее не будет. Как говорится, время покажет. Всем вам желаю крепкого здоровья. Ну и, конечно же, благодарю вас за просмотр этого видеоролика.